У них нет решения. Ну, как что кричат блогеры, эксперты, дикие россияне, которые кричат орешником, орешником, возмездие. Ну, это в переписке все время слышно, что скоро по вам орешником Это как бы ожидаемая реакция от Путина, что он должен отомстить. Ну, примитивный человек так мыслит. А как мыслит российское руководство? А как окружение Путина мыслит? А как сам Путин мыслит? Но он вряд ли подвержен вот таким эмоциям, как его блогосфера. Он, наверное, размышляет, подожди, подожди. Они ждут от меня, чтобы я А что даст мне орешник? Но я разрушу квартал в Киеве, допустим, орешником. А что мне даст это политически? То есть на самом деле он не решает самую главную стратегическую задачу. Он не решает вооружение Украины продолжение вооружения Украины. Он не может остановить мобилизацию. Он теряет Украину. И это продать у себя невозможно. Потому что все равно вот этот электорат, который они развратили, которые хотели до Львова идти, угрожать Европе, завоевать всю Украину, поставить на колени, он проигрывает. То есть, де-факто, Украина удержалась как государство. Оно не теряет поддержку Запада. Все равно коллективный Запад обладает невероятно большим потенциалом, чем Российская Федерация. И на сегодняшний день, потратив на Украину 300 миллиардов долларов, он создал фактически боевую единицу, которую он может воевать к сожалению для украинцев, мобилизация продолжается, и Украина может воевать в силу того, что Путин не может ее завоевать. Он вынужден тормознуться на рубежах Днепропетровской, Херсонской, Харьковской, Сумской и Запорожской области, превращая свою страну фактически в отрезанный ломоть. Ну, потому что если отрезается такая часть Украины, а дальше минируется вся граница, а вот эти большие города становятся приграничными, то мы понимаем, что Украина выстояла. Выстояла те границы, которые сейчас ей принадлежат, и она совершенно не обязана идти на уступки Российской Федерации в плане нейтральности даже. Она, наверное, заявит, ну ладно, в НАТО мы не вступаем, наверное, а блоковость, извините, а без блоковости мы не можем. И, возможно, даже в будущем стоит задача все-таки размещать военные базы Соединенных Штатов Америки на территории Украины.